12. А сколько денег вы эти модуляторы отдаете? 40 гривен. По 40 гривен. Yeah. Yeah. Yeah.

а у тебя тут где-то 40 да тут тоже 32 и сколько 30. ты денег хочешь 30, а? сколько денег денег 30. по тридцатке вот где помоложе, вот вы можете заговариваться. А тут у меня уже 82-й год. А крест-образный хватит? На это денег сколько? Пятьдесят. А на подконус. Обе подконус. Еще есть зрение прямо дрель-то А у нас среднюю забрали. Не понял. Если вы она ручку Петя, самокат. Самокат расскажи мне. А самокат, чтобы Побавла взять с 200. С да? А? 200 вы хотите, да? С крестиком? Ну, что, там, там 600. Не, Не а? Охренеть, блядь. <сценно> Тем более, <сценно> планка мощная. Да, это сколько? Да. все хорошие были.

Почему ну, вы разводной ключ продаете? 120. 120. Гаси. Антиквариат. Да то, что антиквариат, то да. А, не, в ходе не было, когда я приходила. А керн? Это, наверное, дюбель, да? Да нет, это, наверное, скорее всего, или керн, или пробойник ну, какой-нибудь. Да, да, это пробойник. Да, дом. Сколько Буал, денег да. вы хотите? Буал, да. Сколько за этот денег вы хотите? Вы хотите двадцатку за этот? все все советские да получается да. не понял все все советские все с гербом 50 -й. 50 -й. снимаю показываю людям kita absen lagi di А это зарядное или... Зарядная можно выпускать, можно где это... И как пускать им, да, да? Как можно запускать? Сколько денег вы хотите тогда за него? 180. Нормально. А лодка сколько? Это еще советская. Это еще советская, да, такая. Блин, прикольно. Ты мне скажи, почему ты сетевой отдаешь? 25. 25? Рабочая? Да.

вот. Ну, самую переднюю часть там, ну. И крышку заднюю. И задняя. И стекло потерто. Стекло потерто. Ну, стекло. Ну, стекло.

у меня дома эти мне тут пять уже стоит. Ну что? я такие вы меня фотографировали? У вас нет, товар фотографировал. А что вы наш товар фотографируете? Пока Показываю, как люди выживают на 1200 гривен пенсии. Да, а угадали, то у они не 50%. знают, как да. ну, все Они знают. знают, но людям интересно показать что продают в нашем городе. Потому что это во всех городах такое. Да. Ну что ж, господа, в завершении выпуска традиционно, что почем мне удалось приобрести. Ну, купил я откровенно говоря, в этот раз не слишком много. Купил вот такую вот сетевую карту на 100 мегабит, насколько я подозреваю, за 20 гривен. На чипсете, может быть, даже не на RTL. А Ну-ка, сейчас посмотрим. Нет, это даже не на rtl чипсете, не на realtek Вот И еще купил, к сожалению, не показал этого продавца, у которого я взял. Вот такую вот, я даже не знаю, пробойник медицинский, не пробойник, расширитель тканей. В общем, 10 гривен мне обошлась вот такая вот медицинская штука, пшила, наверное. Потому что вот, если вы посмотрите внимательно, тут даже вот есть, сейчас я ближе покажу, тут даже есть обгар, то есть как-то его, видать, нагревали. И в тело, или не в тело. Ну, в общем, что-то делали. Что ж, спасибо за просмотр. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на группу, подписывайтесь на канал, становитесь спонсорами, э, будьте доброжелателями, делитесь в комментариях, куда еще можно поехать. На этом все. Спасибо, удачи и приятных вам покупок и обмена.